Всем привет! Сегодня Егермастер. Что такое этот ваш Егермастер? Егермастер — это немецкий ликер крепостью 35 градусов. Как заявляет производитель, 56 ингредиентов и еще год выдерживается в дубовых бочках. Вообще, вещь достаточно-таки опасная. Во-первых, она пьется очень легко, поэтому вы можете и не заметить, как всадите всю бутылку. Вторая его опасность. Помимо того, что вас алкоголем унесет в космос, еще на следующее утро вас может унести в космос реактивной тяги вашего пукана, если вы переборщите. Как его пить? Вообще, пить его надо охладив. Вот, к примеру, я его только достал из морозилки и подготовил 3 рюмашки. Тоже из морозилки и 2 с полки. Но я вам скажу, если вы его пьете первый раз, лучше не охлаждайте его, попробуйте таким натуральным, чистым, в полной ароматике. Первый способ его употребления — это чистым, хотя нет, давай сюда, тут красивше. Говорят, что 1 рюмашку Егермастера надо обязательно закинуть за охотников. Я предлагаю чуть-чуть поменять и закидывать не за охотников, а за товарищей браконьеров и за то, чтобы такие бутылочки оказывались у них. Но Егермастер можно пить не только чистым. Для него существует множество коктейлей. И, как ни странно, закусок. Старый добрый сироп от кашля. Первый, самый такой банальный, простой, рабочий-крестьянский. Для него нам надо поиграть во Fruit Ninja и порезать апельсин. Взяли дольку апельсина, взяли чуть-чуть молотой корицы, притрусили и выпили, закусили. Но есть... Вообще это можно еще прокачать. Я сегодня буду таким экзибитом, который прокачивает Егермастер. Боже, какая шутка! Приготовьте чуть-чуть лимонного сока и смешайте его и с Егермастером. Ну, либо выпейте Егермастера, запейте соком, закусите апельсином. Вариант неплохой. И все-таки Егермастер с морозилки не так прекрасен, как Егермастер комнатной температуры. Не показывает он весь свой приятный, хороший вкус. Второй способ употребления Егермастера — это так называемая классика клубная, Ягербомба. Она вообще с собой прекрасна. Она способна дать вам столько энергии, что вы в клубе будете плясать до утра. А на утро у вас будет похмелье. Для этого нужно взять Red Bull и Егермастера. Ну и делать глубинную бомбу. Просто залив Егермастер, бросив его в стаканчик с Red Bull. Но поскольку уже осталось всего лишь 2 стаканчика, хотя их было изначально 6, бросать я, конечно же, ничего не буду. Я сделаю чуть-чуть по-другому. Надеюсь, получится. Кстати, интересный факт. Если вы возьмете не Red Bull, а любой другой энергетик, вы порвете ткань вселенной, и у вас будет маленькая черная дыра в бокале, и вам Фокус. Потом, взяв, вообще надо стопочки повыше, чтобы их было удобно доставать, но есть проблема. Стопочек повыше уже не осталось. И достаем нашу бомбочку. Опа. И стакан цел. И я доволен. Есть способ, опять же, побыть экзибитом и прокачать этот коктейль. Добавив в него чуть-чуть водки. Но это уже на любителя, поэтому, скажу честно, лучше пейте так. Ну и самый странный наш гость. Огурец. Берем помытый огурец. Можно, конечно, не мыть, но дело ваше. Налили сюда Егермастера, залили спрайтом, ставили огурец. Не, на самом деле нет.
Огурец надо порезать, как ни странно. Вот тут вот вы можете проявить свою фантазию и вообще из огурца сделать трубочку. Один раз у меня это получилось. Я не знаю, зачем я это делал, но выглядело прикольно. Парочка колец для украшения. И теперь нам надо разрезать огурец так, чтобы его поместить в стакан. Можно это делать слайсами, можно это делать соломкой. Вообще проявите фантазию. Ну а поскольку у меня фантазии нет, я его порежу как умею. То есть через Подсказка, если вы хотите его красиво укладывать, режьте тонко. И кожицу, там где ее утолщение, срезайте. Получили огуречный бокал. Как ни странно. После того, как получили огуречный бокальчик, вам надо отмерить 50 грамм егермастера. У меня роль мер будет выполнять стопочка. И заливаем это газировкой, которую теперь не так просто достать, потому что почему-то ее в АТБ нет. Пришлось идти в сельпо. Рецепт какой? 1 часть егермастера, 3 части спрайта. Получившийся коктейль, я не знаю, выпить за огурцы. Без шуток, но я знаю даже, чем это прокачать. И нет, не 2 мониторами, которые поместить здесь я не знаю куда. У меня есть кое-что особенное. На самом деле, в добавлении к этому коктейлю водки столько же смысла, как и 3 мониторов в багажнике, но можно попробовать. Чтоб вы понимали аромат, это аромат сиропа от кашля со спрайтом и привкусом огурца. Вот. Но пьется неплохо. Опять же, пьется легко, пьется приятно, со вкусом сиропа от кашля. Если вам хочется поэкспериментировать, можете попробовать егермастер с абсентом. Но, говорю сразу, на следующее утро вам будет ой как нехорошо. Ну, видимо, просто мне было нехорошо. И самый, наверное, классический вариант, вот, отличный. Егермастер с Red Bull. Мой вам совет. Если вы никогда раньше не пили егермастер, попробуйте его в чистом неохлажденном виде. Он вам или понравится, или вы поймете, что вам больше он будет нравиться охлажденный. Да, говорят, что охлажденный надо пить. Он, мол, теряет горечь, обретает аромат от этих трав, они у него остаются как-то. Я скажу честно, что так хорошо, что так хорошо. Но когда он не охлажден, он как-то более натурально, приятненько обтекает, обволакивает и вообще кайф. Когда он охлажденный до минус 15 даже тех же, хотя там надо минус 18, но у меня морозилка столько, по-моему, не выдает, у меня сейчас она стоит на минус 15. Я скажу честно, хорошо, но не мое. Вот могу дать совет. Возьмите флягу, наполните ее егермастером и держите с собой, когда на улице не совсем хорошая погода и вы идете куда-то гулять. Когда снег, на Новый год, на какие-то еще зимние праздники вы выходите, и вы понимаете, что надо. У вас всегда с собой чуть-чуть егеря.